Я проснулась без будильника, посмотрела на время, офигела от времени, выключила штуку от комаров, почистила зубы, увлажнила лицо, переоделась, расстелила коврик, позанималась, растянулась, загнала лимфу и покатала мяч. Приняла душ, намазалась кремом, увлажнила лицо, сделала массаж лица, выбрала в чем пойти, оделась и пошла за посылкой. Жду посылку. По дороге домой зашла в магазин, немного сгорела от жары, готовлю ужин, поняла, что надо обновить соль, сижу ужинаю, или это больше был обед, не поняла, смотрю сериал и все, спать.